Завтра обещают дождь, сегодня нужно отремонтировать крышу. Вот эти штуки обломала. В самую же ветреную погоду мы. Если без шуток, оборвало вот те кровельные элементы, потому что они были не прикручены, а просто лентой вот так вот притянуты. Естественно, их вырвало. И еще добавляю вот такие вот саморезы. С той стороны у меня подложка, и они притягиваются. Но все теперь починено. Понравилось? Жми лайк.